Кого называли белыми голубками? Что означает слово «милосердие»? Как помочь больным и утешить скорбящих? Об этом и не только вы узнаете сегодня в программе «Дорога к храму». Сейчас мы находимся в отделении паллиативной помощи Республиканского клинического онкологического диспансера. Это отделение, где находятся люди точно так же лечатся. У нас продолжается лечение, потому что отношение многих людей, что это, в общем-то, хоспис, что это уже все. Нет, ни в коем случае. Продолжается лечение, как бы наши дела не обстояли, борьба и лечение продолжается. Люди, профессионалы помогают, и наши сестры милосердия. Мы все время здесь находимся, оказываем духовную, душевную поддержку. Этим людям становится проще бороться. Здравствуйте, кстати говоря. Церковь имеет многовековой опыт относительно облегчения страданий и ухода за больными с неизлечимыми заболеваниями. С нашей стороны чем-то помочь, что-то. По благословению владыки Никона, митрополита Уфимского и Стерлитамакского, вот уже больше года при Воскресенском соборе действует сестричество милосердия, православное движение. Наша работа заключается в помощи больным, нуждающимся людям. Мы ведем работу по 4 направлениям. Такое направление, как медицинское, где наши сестры служат и помогают больным, в частности в онкодиспансере, во взрослом отделении и в детском отделении при республиканской больнице, гематологическое отделение. Также есть у нас направление социальное. Наши сестры помогают инвалидам, престарелым людям, бездомным. Направление патронажное, где мы ухаживаем за престарелыми людьми, стариками, у которых нет родных, близких. И детское направление развивается у нас, в детском приюте в частности. Первое – это онкологический диспансер республиканский, в котором у нас тоже несколько направлений деятельности. У нас по субботам в 10 часов утра проходит в актовом зале богослужение общественное, куда стекаются больные, кто-то из персонала, если хочет, тоже. Мы проводим беседы, исповедь, совершаем богослужение и причащаем. Кроме этого, в этот же день по палатам проходят наши сестры, оповещают всех желающих, объясняют, как участвовать в наших богослужениях и таинствах заранее. И также лежачие больные, те, кто не могут прийти сами, послеоперационный период, также мы уже идем их посещать отдельно. Вот сейчас мы заходим в наш холл, в этом отделении, где находится молитвенный уголок, где мы встречаемся с нашими пациентами дорогими и с ними вместе молимся, где исповедую, причащаю я их. Они просто с горячим желанием поют сами. Не просто для того, чтобы формально это сделать, но это слышишь, что это звучит от сердца. Это совсем другое. Вот такой молитвы, многие святые говорили, многие отцы говорят, что да, в скорби, в болезни человек молится по-особенному. Но я по своему опыту это тоже, в общем-то, знаю. Действительно, так, как в этой ситуации человек молится, это просто откровенный ступни в двери в небеса, который безответно не проходит никогда, ни разу. Наше отделение существует уже 20 лет, я сама заведую около 10 лет. И очень много людей к нам приходили с предложением оказать помощь
Но, к сожалению, эти люди либо сами долго не задерживались, либо приходилось их просить больше не приходить в отделение. Отец Сергий пришел сам, без просьбы, 2 года назад. И вот с тех пор он практически, если не в неделю 2 раза, то 1 раз он точно появляется в нашем отделении. И не дай бог, если что-то случилось и по какой-то причине он не пришел, больные уже за мной ходят и спрашивают, а где же наш отец Сергий? Причем к отцу Сергию обращаются не только люди, христиане, но и мусульмане, потому что отец Сергий может найти слова для каждого, независимо от вероисповедания. Вот когда сестры еще не приходили, не помогали, не приглашали больных наших, то вот я этот колокольчик я использовал. Ходил по коридору, заглядывал в палату и ходил, позвонил потихоньку. Этот колокольчик я привез со Святой Земли, с подножия горы Фавор, как раз для этого, для того, чтобы созывать наших пациентов на общую молитву, призывать исповедь, покаяние, к причастию, к приобщению святых тайн Христовых. Мы стараемся вообще в нашем служении абсолютно никак не разделять людей по принципу какой религии и вообще верующий человек или неверующий. Естественно, дело милосердия по отношению к любым людям одинаково осуществляется. Никаких приоритетов здесь у нас нет. Но если человек, кроме того, что нуждается в помощи такой физической, если у него есть желание, то мы, конечно же, и окормляем его и духовно. То есть и священник может прийти, и поговорить, побеседовать, и мы можем порекомендовать какую-то литературу, принести. То есть предоставить возможность принять православные таинства, такие как причастие, исповедь, соборование или освящение. То есть стараемся всесторонне. Вчера одна сестра Ирина к нам приходила, про Евангелие нам рассказывала, литературу кое-какую дала. И мы очень даже довольны остались. И вообще другие сестры приходят и так доброжелательно с нами, по-доброму. Прям чувствуется от них такое добро идет. Предлагают, свои услуги, помочь. Если кто не может, в туалет отвезти, за водичкой сбегать, в аптеку. Очень даже мы довольны. Довольно. Когда люди попадают к нам сюда в отделение, первый сначала бывает такой испуг, что от названия даже. А сейчас мы видим, что мы живем, мы лечимся, продолжаем все точно так же. Какой испуг может быть? А это же... Сильные духом. И какие замечательные у вас и доктора, и медсестры, и сестры милосердия помогают, все стараются так позитивно, что с таким настроем можно много чего сделать. Да, конечно, здесь такие медсестры очень хорошие, доброжелательные. Да. Сестры милосердия, белые голубки. Так называли женщин, которые посвящали себя очень тяжелому, но прекрасному делу. Служению людям в те минуты, когда к человеку приходит беда, болезнь. Люди, осознающие помощь ближнему как свой долг, принимающие чужую боль как свою, способны вынести тяжкие испытания и не потерять человечность и доброту. Я сестра милосердия Валерия, представляю наше сестечество. Мы уже к великой радости уже год служим здесь в больнице, в онкодиспансере. Помогаем, как правая рука медицинских сестер, всегда на подмоге, всегда помогаем, ухаживаем за пациентами, различные требования выполняем, потребности. Также сопровождаем пациентов на обследование после операции, ухаживаем. Вспоминают слова Иисуса Христа из Евангелия, что Господь говорит: когда я был болен, вы меня посетили, в смысле ухаживали, помогали. То есть
Естественно, каждый христианин, он должен помнить слова Христа и стараться их выполнять, какие бы мы ни были грешными людьми. Красный крест на белом платке и белый фартук по этой одежде распознают сестер милосердия в разных странах мира. И хотя первые центры милосердия в Европе были основаны в мужской обители Киево-Печорской лавры, оказывать помощь нуждающимся стало прерогативой монахинь, послушниц и простых женщин-прихожанок, которые отдают тепло своих рук и душ людям, нуждающимся в их заботе и понимании. Говорят, что вера без дел мертва. И любой христианин, он чувствует, через некоторое время, когда он уходит на богослужение, он чувствует, что вот чего-то в его душе не хватает. И он начинает искать, когда бы свои вот эти душевные силы их применить. Меня сподвигло это, то есть мне хочется нести свет Христов людям. Это служение, оно очень помогает справиться с какими-то своими немощами. Когда ты приходишь к человеку, который несколько лет, может быть, лежит, у которого нет, уже, может быть, даже близких, и ты понимаешь, что, может быть, у тебя в жизни это все прекрасно по сравнению с этим человеком. Это действительно помогает. И лично для меня это был способ научиться любить ближних. Сестра милосердия должна обладать такими качествами, которые, в принципе, даны каждому человеку, даны Богом. Это сострадание. Вы знаете, как сказал сам Господь, наш Иисус Христос, «Блаженны милостивые, ибо те помилованы будут». И когда люди к этому обращаются, начинает вот это служение милосердия и детям, и взрослым, и людям, лишившимся, допустим, там дома, как порой говорят бомжам, я не люблю это слово, извините, просто сразу в голову не приходит, чем заменить. И так далее. Вот это служение милосердия, оно очень много дает. Но у каждого немножко, хоть немножко, но в сердце это есть. Первые такие структуры в нашей стране создавались по линии частной благотворительности. В марте 1844 года в Санкт-Петербурге по инициативе и на средства великой княгини Александры Николаевны и принцессы Терезии Альденбургской была основана первая в России православная община сестер милосердия. Согласно уставу общины, ее целью было попечение о бедных больных, утешение скорбящих, приведение на путь истины лиц, предавшихся порокам, воспитание бесприютных детей и исправление детей с дурными наклонностями. В общину принимались вдовы и девицы всех сословий в возрасте от 20 до 40 лет. Прежде чем получить звание сестры милосердия, женщины должны были отработать в общине в течение года. Процедура зачисления в сестры милосердия проходила в торжественной обстановке. Создателю и содетелю человеческого рода, дателю благодати духовные, подателю вечного спасения, сам Господи, после Духа Твоего Святаго, с вышним благословением, призри, Господи, на сестрические облачения сии, якуда и вооруженно силою небесного заступления, хотящим их употреблять, помощны будут телесному спасению и заступлению и помощи о Христе Иисусе, Господе нашим. В Уфимском кафедральном соборе Рождества Богородицы митрополит Уфимский и Стерлитамакский Никон совершил чин посвящения в сестры милосердия членов сестричества милосердия при Воскресенском соборе города Уфы. Не секрет, что уход за инвалидами, больными и престарелыми людьми требует многих душевных сил, а главное – любви. С древности на такой вид богослужения христиане получали особое благословение архиерея. Именно поэтому сестры и братья первого в нашей республике сестричества милосердия получили такое особое благословение через специальный чин. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, поскольку сегодня совершался чин первый в нашей епархии посвящения сестричества и братства, поэтому сегодня само событие
нам всем повелевает и благословляет говорить о милосердии. Итак, по учению Церкви Божией и по словам Спасителя, милосердие – это дар Божий человеку, возводит нас с вами от земли на небо. Мы каждый день с вами, кто бывает за божественной литургией, каждый день, когда поются блаженны, мы с вами слышим слова Господни. Блаженни милостивые, ибо, то есть, они помилованы будут. Притча Господня нас предупреждает о том, что мы должны иметь не только веру в Бога, но на основании веры и заповедей Божиих мы должны постоянно творить милосердие, помня о том, что блаженни милостивее, только те помилованы будут, то есть те помилованы будут, кто сам оказывает и творит милость. В полной мере, так как это было раньше, до революции, в нашей стране, конечно, на такое служение мы пока рассчитывать не можем, но значит, мы учимся и с Божьей помощью будем значит, увеличить количество наших сестер и братьев. И мы понимаем, что очень большая ответственность ложится на наши плечи, потому как мы осуществляем это служение, потому как, насколько качественно мы это делаем, будут судить не только о нас, но и о всех верующих православных христианах нашей епархии. Все, кто имеет возможность, мы вас приглашаем там на безвозмездной основе ухаживать за нуждающимися, болящими в больницах или в домах, для того, чтобы, как тот самарянин, исполнить волю Божию и через это очистить свои согрешения. Сестры проходят обучение как по медицинской части, то есть их обучают медработники, также мы их духовно окормляем, то есть мы преподаем им какие-то основы православной культуры, основы православной веры. У нас при нашем сестричестве есть профессиональный психотерапевт, есть духовник, то есть у нас окормление сестер идет со всех сторон. Одно из самых тяжелых служений, пожалуй, но его не нести нельзя. Душа требует служить другим людям. В этом, наверное, есть предназначение каждого человека – служение другим людям. В сестры милосердия идут женщины, воспитанные в религиозной среде. Это люди, чья нравственность закладывается в среде религиозной, основанной на заповедях, на чувстве ответственности перед Богом за неоказание помощи страждущему. Во время Первой мировой войны, еще даже до Первой мировой войны был создан институт специальных благородных и девиц, которые они потом и шли на войну. Так что я считаю, этот институт он должен не только продолжаться, но и расти. Что касается сестер милосердия, то, наверное, нужно так и оказывать помощь незаметно. Они присутствуют каждый день, но их не видно, но помощь их неоценима. Они делают все, вплоть до того, что просто поговорить с больным, успокоить, проводить его на процедуры, поменять белье, помыть полы, вынести судно. Они абсолютно выполняют любую работу, даже если их об этом не просишь. Пришли спокойно, переоделись, одели свои эти замечательные наряды. Честно говоря, сначала я удивилась, что они в таких формах, а теперь я сама не представляю, чтобы они пришли просто в халатах. И почему-то больные пациенты наши тоже на эту форму реагируют очень положительно. Я считаю, что это необходимо, и развивать сестричество нужно, и помощь их неоценима, по крайней мере, у нас в отделении. Мы очень этой работой гордимся. Как на мой взгляд, что у нас сложились очень хорошие взаимоотношения, с медперсоналом. К нам относятся с уважением. Соответственно, мы очень ценим это отношение к нам, стараемся, конечно, не делать ошибок никаких, стараемся вообще не мешать процессу лечебному, стараемся консультироваться и делать все
так, чтобы у нас не было какое-то такое обдельное служение, а мы как бы соработничаем. Я по профессии учитель-логопед, работаю в детском саду. И, знаете, это, наверное, приходит в процессе жизненного пути желание помочь кому-то. Потому что когда человек сам проходит жизненные испытания непростые, он понимает, что как важна помощь в свое время. И сейчас, если я могу ее оказать, то это душевный порыв и желание просто находиться рядом с теми людьми, которым нужна помощь, поддержка. Потому что, скорее всего, они нужны даже больше нам. Нам вот нужны, потому что, когда выполняешь эту работу, сердце наполняется, просто наполняется любовью, и жизнь становится наполненной. Я тоже служу при храме с сестрами во славу Божью, то есть даром, так скажем. Работаю я у мужа в фирме, я его личный водитель. Ему нельзя водить, и уже 15 лет я водителем являюсь дома. То есть я работаю так же, как и все, нахожу время, я служу в онкологическом диспансере, также я служу при детской республиканской больнице, помогаю детишкам больным. И, в общем, как могу, так и служу. На сегодняшний день вообще сестричество наше насчитывает около 30 с небольшим человек. Вот сами посмотрите. Все эти люди семейные, не монахи. То есть у них, как правило, это женщины, то есть, соответственно, есть дети, есть мужья, есть уже у кого и внуки, потому что в основном это не молодежь только, а большей частью люди уже в возрасте там, за 40 лет. Поэтому у всех семьи, дети, внуки. И мы понимаем, что это очень сложно сразу угодить своей семье. И здесь поэтому мы стараемся очень щадяще нагружать этим служением наших сестер дорогих. Мы за них очень держимся, стараемся беречь по крупицам, потому что приходится собирать все это. Слава Богу. Ой, здравствуйте. Кстати, мы все люди, мы все близкие, ведь все мы созданы Богом, и все мы братья и сестры, и должны именно так друг к другу относиться. Вот у нас и Валерия, и другие. Она сестра милосердия. Это первая сестра. А милосердие – это наша обязанность, как в Евангелии сказано, блаженны милостивые, ибо те помилованы будут, як те помилованы будут. Представляете? И милосердие – это должно быть, по идее, как Любовь Николаевна, наверное, со мной согласна, просто так же, как дышать человеку, должно быть свойственно милосердие. Они и во всем помогают. И духовно помогают, и разговором, на самом деле, помогают, и куда-то сходить, и сводить. Иногда и тяжело бывает что-то сделать. Поэтому без их помощи никак, конечно, никуда. Медсестры все равно все не успевают. А вот их помощь, это очень нужна нам. Основной задачей православной сестры милосердия является забота о душе нуждающегося, облегчение страданий болящего, оказание ему духовной помощи и поддержки. Всегда приходят с просьбами, всегда такие доброжелательные, всегда безотказные девочки приходят у нас, всегда помогают нам, любые просьбы выполняют. Когда не можем встать, сходить даже элементарно с водой, тоже приятно. Спасибо, что так организовали здесь все так. Прям необычно. Наверное, как раз так и правильно понимать, что так обычно, так должно быть. Мы считаем, что это очень благое дело, которое только-только начинается, и поддержка в нашем деле необходима. И если вы кого-то знаете, там, допустим, у кого горит сердце любовью к людям, приглашайте к нам. Мы будем всегда рады вас видеть.